Привет, комрады! В этом обзоре речь пойдет об армейской тактической ракетной системе, сокращенно ATACMS. Компания Lockheed Martin, которая производит данные ракеты, дает им такое определение на своем официальном сайте. ATACMS – это управляемая ракета большой дальности, которая придает войскам огневую мощь для победы в войне. Каждая ракета ATACMS упакована в пусковую установку, похожую на РСЗО, оно же МЛРС, и запускается из пусковых установок семейства МЛРС. Вот, собственно, об этой ракете сегодня и пойдет речь.